Алло. Hello. Hello, hello. How are you, Nan? Hi. Hi. Okay. Почему там все время заходят два человека? А, Да. Валентина, this is Айка. Айса? Ай. Айка, Айка. Okay. Nice to meet you, Айка. How you pronounce? Hi. How you pronounce your name? Айка. Айка, yeah. Окей. And this is Valentina. You met her before, yeah? No. We didn't meet before. Oh, okay. So she used to do scorecard in one of the jobs, right? Maybe I can tell us about the process we want to learn from you because we didn't do before scorecard. We cannot hear. Maybe you need to put your mic on. Yeah. So I'm not really sure if you will agree on the scorecard that I have because my past job is customer service. Yeah. But I think we can use it as a template, and we can just maybe change a bit. Did you see it in a folder, right? So I put there some parameters, so to speak, we can use. One of them to be on a company meeting and with camera on, right? So if they don't come every week and then they asking for increase the pay, what the answer would be then? Right, so and all like that, right? So Yeah, so basically that scorecard that I'm using for the last 3 years, it's actually just one to there's a number 1 to 5. One is at the lowest, Yes. 3 is good, and 5 is excellent. And Well, you can three is not. just color the this particular spot by the color from 1 to 5, right? Yeah, you can do that as well. Олег, может, ты Well, откроешь этот скоркард, чтобы мы не просто разговаривали, а показывать и сразу менять? Maybe Олег will open them hello everyone. this folder. It's in a shared folder that says scorecard, and there are some draft I start to do. So how it's in most of the company, it's a coloring. Valentina, what colors you think? The green, and we can put. I didn't see, by the way, Like, what let's now just develop together. okay. Maybe Ali, let's open it to share to everyone, and then we can see. There is an Excel format. Oh. Ина пришла. So, hi, Ина. It's Олег, Айка, and Валентина. So, for example, we will put week. So the week would be from today, right? Here in a top left corner. So we'll be day today to Monday next week. And let's then start this one. Then
Alec, you change the date, right? And also, like, I know it's maybe a little bit confusing, but for employee, maybe should be by end of December, because our company year end, it's October end, right? But in any case, So now we don't see anything else, but we see meeting attendance, for example, parameters. Yes, we discussed before about parameter. So also, for example, Valentina can from now on, let's say, like call or text Jeremy 10 minutes before meeting, say, Jeremy, are you coming to meeting? If not, why? Right? So just to, because they're not used to this and it's not easy for them to change routine, right? So, and many people see the meeting as a kind of useless process. I don't know why. Or they're scared of these scorecards because I told them I will do scorecards and everybody disappears. So they're not used to scorecards, right? So if you, for example, Алекс, like подвинь направо, там есть больше этих параметров, yes. And here you see Zoom meeting on Tuesdays, right? So we can put everybody by maybe just move this Zoom to front to the left so we can see by the names, right? Ты можешь его передвинуть, эту колонку налево, чтобы ближе была к именам. For now, for this exercise. Наташа, а вы ставили, да, эти параметры? No, maybe it's too many, I don't know. I just thought of everything we could think of, right? Вот это митинг, но всю колонку, вот эту вертикальную, ты можешь налево передвинуть. Like, Какую колонку? Я не вот понимаю. эту zoom number S передвинь вот сразу к именам туда. Вот эту? Да. А, как первую, типа? Maybe not первую, вторую, after hours. Hours maybe more important, but everything. More important, of course. Ну, Таш, я извиняюсь, а о чем вы сейчас говорите? Я чуть-чуть опоздала. Мы как бы выясняли, sorry, Айка, I talk a little bit Russian about this scorecard. Maybe Айка can say, Айка, what do you think? How important scorecard and why? Why company doing a scorecard? I think by using scorecard, we will know what's how to improve someone else. If there's something need to improve, then we will already know immediately. Ну, это, например, люди, которые особенно на зарплату работают, они часто, например, спрашивают повышение или говорят, что они работают хорошо. А кто их эвалюирует, да? То хорошие большие компании их эвалюируют раз в неделю, такие делают scorecards, и они по главным параметрам ставят оценки, так сказать. Okay, so now let's to put maybe in the bottom here colors. For example, five would be green, and you Green. show. Yes, five green. Внизу, Алекс, сделай такое зеленый next to him five, so people can see. Four, какой будет цвет? Желтый, желтый. Но желтый, наверное, это двойка, что совсем плохо. Но в нашей компании желтый это нормально, плохо красный. Это уже как бы степень работы. Окей. Значит, красный это единица или сколько? Да.
пусть будет еще розовый между желтым и красным. Можем поставить. И ноль, наверное, если для нуля нет. А нуля нет. Значит, есть пятерка, четверка, ну, как оценки в школе, да? И тройка какой будет? Синий, да, или розовый? Угу. Какой у вас? Напутали. Значит, четверка желтый. Ага, окей. Четверка желтый. Тройка и двойка осталось выбрать. Да. Двойка должна быть розовая. Это уже почти красный, да? Но это непонятно, это не розовый. Красный, наверное, полностью красный, или ага, именно прям red. А вот red. этот, который у тебя первый, он будет второй. Да, вот red, конечно. А Поярче, теперь третий. Вот, да. Зеленый. Валя, а вы кто? А, я кто? Я здесь администратор-ассистент в этой компании. А мы, кстати, наверное, в Инстаграме уже знакомы, да? Я вижу, что знакомые. Наверное. А, вот. Но параллельно работаю в Hugo Boss тоже. Наверное, вторая это сильно яркая, вот какая розовая была нормально. Не, наверное, третья серая, да. А какая третья, Валентина? Ну, у нас всего, видите, у нас всего три показателя, а у вас здесь пять получается, да? А, ну, может быть, пять это слишком много тоже. Может, давай три сделаем. Давайте сделаем три, а ну не надо пять. Да, что человек будет конфьюз. Давай сделаем, как у них. Да. И как у них четверка. Зеленый, желтый и красный. Вот эти три показателя показывают. Красный — это ты вообще не дотянул, а зеленый — значит, ты по плану как бы идешь по плану. Ну, не три, наверное, надо ставить, а люди-то привыкли как пятерка, да? Да, давайте пять. Давайте, наверное, это будет зеленый, это 4-5. Можем Ну, так. так, чтобы было понятно, да, внутри напиши. Так, я извиняюсь, мне отключиться надо. Можно просто тут нормал и там лоу или что-нибудь такое, чтобы не цифрами. А нам надо вообще цифры, да. Давайте напишем higher, это как бы высокий показатель. Ага, будет. Medium, да, и low. А, окей. Кстати, это лучше всего, без оценок. Не отпугивает. Да, окей. Okay. Тогда как бы не то, что там им пятерку или двойку ставить, да, правильно. Намного легче, намного легче. Да. И теперь вот сегодня мы можем уже разложить, ну, может, еще кто-то зайдет. То есть, если они зайдут там на 5 минут на это собрание, да, это, наверное, будет medium тогда у них. Тот, кто пришел сначала, это будет high. Ну, они могут уйти через 5 минут, тогда это тоже будет medium, да? То есть, ну, давай для начала вот сейчас поставим Zoom. Кто пришел, поставим им свет. И вот так, and like this to all parameters, right? So some parameters Valentina and Aika can put, for example, Zoom meeting, they can see clearly, yeah? Also, for example, next parameters we can put next to it, added leads to follow up both, right? Because now we pay like, we are paying $500 US a month for 10 people. So if nobody using, we're just throwing money away. So it's important that people use. Now, what I was thinking about, because we have only 5 seats, right? Maybe when we grow the more people, we will give for free only top agents this tool, right? And rest will have to pay or they cannot use. And then we distribute between them. Something like this. We can think about it. Because in all companies, nobody pay for assistance to agents or nobody pay for
leads, right? Only like maybe those company where agents pay a month 1,100 or 900 a month, 600 a month. Where they pay like 650 a month to company, and if they pay less, nobody gives them leads. Обычно в компаниях, когда они платят даже там 550, лиц не дают, да? Mm-hmm. Только дают тем, кто платит много денег. То есть мы можем это сделать как те, которые топ, там, whatever, 5 или топ 3, получают mm-hmm. это бесплатно. Ну, как-то продумать, да, какой-то механизм, чтобы им это было заинтересовано. We have here Maria. No, no, no. My name is Natalie. Natalie. Господи, прости. Okay. Вчера общались, да, да, да. Okay. You speak English, right? Как я говорю, ну, приехала 2 месяца назад, сдала на линке на пятерку, вот, и хожу сейчас на курсы. Окей. Потому что у нас Айка, она не говорит на русском, а мы все говорим. На русском и на украинском. Это uh-huh. Наталья, но мы с вами разговаривали, да? Вот uh-huh. Наталья, да, да, да. Валентина, uh-huh. Айка и Олег. Uh-huh. Uh-huh. В принципе, Ирина же должна была нам рассказывать. Мы ее продержали 10 минут. Она, наверное, не может теперь. Надо было ее сразу выпускать на presentation, да? Ина, то есть. Ина Notary Public у нас сейчас была. А ты можешь ей написать, или она придет или нет? Или что у нее там? У меня нет контактов, я не могу. Окей. Она есть, кстати, есть ее контакт, вот follow-up boss. Вот как раз он для этого и нужен. И там всегда открыто, когда она открывает имейл от нас, там видно сразу. Можешь follow boss посмотреть. Ина. Окей. Okay. So, ну, может быть, Валентина, расскажешь немножко Наталье, что мы делаем? Наталья, а вы расскажите, uh-huh. да, чем вы занимаетесь и... Все просто. Я ньюкамер, 2 месяца как приехала. В Киеве последние 20 лет занималась в основном посуточной арендой. То есть посуточная сдача своего и аренда, ну, сдача своей, своих квартир и субарендных. То есть mm-hmm. в общей сложности максимум квартир, которые я вела, это было 14 штук. Вот. Своих собственных 5, остальные были субарендные. Понятное дело, война внесла свои коррективы, все ушло на долгосрочку, отдала мужу доверенность, развернулась и уехала. Вот. Сейчас здесь. Mm-hmm. Ну, скажем так, это вкратце. Ну, в как у вас этот клиенты момент? Последние лет 7 шли с Airbnb. Mm-hmm. Как у вас этот момент произошел? Потому что у нас было так, что они на Airbnb обещали, что все, мы гарантия в любое время. Да, там, допустим, вы им платите какую-то сумму в месяц. Все очень просто. У нас рынок сворачивался недвижимости быстрее, чем когда грянул вот последний экономический кризис. Вот это, знаете, как вот была ночь брошенных ключей, звенящих конвертов, да? Вот так. Это свернулось еще быстрее, потому что бежали абсолютно все. Бежали хозяева, бежали арендаторы, бежали мы, риэлторы, то есть побежала вся страна. То есть то, что творилось у нас, это был ужас. Вот. Никто не думал Наташа, ни о недвижимости, ни о договорах, да, ни о недвижимости, ни о договорах, ни о чем абсолютно. Поэтому. Но это так, не с конечно, ковида выровнялось. Началось, да? То именно началось. Нет, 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 нет. Я вас умоляю. И даже в ковиде мы научились работать. Это было вообще. Мы переформатировались. У нас просто пошли клиенты. Очень интересная пошла прослойка. К нам поехали европейцы и американцы, которые просто пересиживали у нас в Украине,
2-3-5 месяцев. Единственное, что они, может быть, меняли города, соответственно, квартиры, потому что они выяснили, что, оказывается, в условиях ковида было очень интересно уехать из Европы, например, или Америки, снять у нас шикарную квартиру, натащить кучу друзей, купить кучу алкоголя, посещать подпольные рестораны и пати, вот, и это обходилось раза в три дешевле, чем сидеть, например, в Америке. К нам, в том числе, к нам приезжали студенты, у которых началась дистанционка по обучению, то есть приезжали из Европы, девочки, мальчики, без разницы. Они просто приезжали, они смотрели на новую страну, они платили, например, за хорошую, например, одна спальня, одна гостиная, их это устраивало абсолютно, например, на двух человек. Вот, они платили порядка там 400-450 евро в месяц. Шикарно. Просто шикарно. Плюс уровень цен в Украине, ну, на все, на продукты, на коммуналку, там, на услуги, вообще смешной. То есть конкретно у меня на одной из квартир месяцев 5 с перерывом на месяц он в Одессу уезжал, просидел американец, абсолютно счастливый, который нашел себе барышню, который движевал, у меня горничная только ящиками выносила бутылки из-под шампанского вина и так далее, который говорил, что вы не понимаете, я приехал сюда, я пошел в ресторан со своей барышней, говорит, я спокойно покупаю здесь шампанское, говорит, я в Америке шампанское могу себе позволить пить раз в год. Говорит, а здесь я король, здесь я гуляю. Вот, то есть просто переформатировался рынок. Вот. Да, стало сложно, например, с иностранцами, потому что резко прекратился сначала поток иностранцев, потом поменялись правила, открылся этот ручеек. Но тем не менее, да, рынок не схлопнулся, он просто свернулся и переформатировался. На это ушло где-то 2-3 месяца, пока все научились жить в реалиях, скажем так, вот новых. Потом, когда мы, слава тебе, Господи, вышли из ковида, вот, люди поехали назад, люди стали возвращаться. Вот, посуточка и сейчас существует в Украине, но это практически ротация наших украинцев, наших граждан, так как очень многие потеряли бизнес, потеряли все. Сейчас в Украине идет сумасшедшее перераспределение денег. То есть деньги в первую очередь у чиновников,